Даже не начинайте ремонт, пока не увидите эти панели. Никакого клея и недель стройки, идеальный пол можно уложить за полчаса. Панели нового поколения просто защелкиваются между собой, как конструктор. Они не боятся воды, их можно стелить хоть в ванной, хоть на кухне. Не трескаются и не реагируют на перепады температуры, выдерживают удары, мебель и даже колеса машины. А по дизайну десятки вариантов под любой интерьер. И самое приятное, они в 4 раза дешевле ламината.